Оля вальків у нашій студії скайпом будемо продовжувати вивчати разом англійську. Доброго ранку. Доброго утро сьогодні. Починаємо ранок так само з нової інформації: як краще вивчати мову, і що сьогодні порадите для тих, хто намагається таки опанувати англійську. Сьогодні я би дуже хотіла поговорити о том, як лучше запам'ятати і вчити слова. потому что это неотъемлемая часть изучения иностранного языка и составляет ну, достаточно большой процент успеха. И достаточно у многих учеников возникает много вопросов, как же наиболее эффективно это делать. И вот сегодня я бы хотела поделиться несколькими советами и секретами. А, с чего Как слова? Ну, первое, что следует сделать, это положительно настроиться на то, что э, слова у нас будут запоминаться, э, например, на то, что за неделю я выучу столько-то слов, потому что позитивный настрой он нас, э, ну как бы стимулирует и э, дает нам больше, э, ну как бы надежды, усиляет на то, что у нас все-таки все получится, и действительно это очень важно. То есть первое мы настраиваемся на то, что у нас будет получаться запоминать слова э, и использовать в дальнейшем их в своей речи. Это Оля, самое... А нужно себе и действительно вот такие рамки, что именно в этот день я выучу такую количество за неделю я выучу столько слов, и за месяц я опаную вот определенное количество слов. Ну, это будет очень стимулировать, конечно, потому что если говорить, например, что я буду учить слова, но я буду учить, например, эм, ну, выучу, когда-нибудь я выучу эти слова? Я думаю, что это когда-нибудь никогда не наступит. Поэтому, действительно, для того, чтобы достигнуть своей цели, нужно ставить какие-то временные рамки и тот объем информации, который вы хотите э, ну, проработать, овладеть ею, это будет эффективнее. Например, каждый день устанавливайте себе э, ну, объем. Можно начать э, ну примерно с 20 слов попробовать, чтобы это было не сильно тяжело сначала, чтобы это не отнимало у вас много времени, пока вы привыкнете к постоянному запоминанию слов. А по мере уже привыкания то можно ставить 30 слов в день и 40 слов в день, если есть такая необходимость, конечно, потому что все зависит от того, какая у вас мотивация и какие задачи стоят перед вами сейчас. То есть, если нужно интенсивно учить слова, то это нужно делать каждый день. Отож, крім того, що мы маємо позитивное налаштування, маємо собі чіткі рамки, чіткі межі того, скільки слів ми хочемо опанувати, що ще маємо зробити? Ну, а здесь дальше можно перейти к конкретным таким конкретным советом советам на практике. Итак, первое, что мы делаем, мы запоминаем слова, по одному значению в конкретной ситуации. Потому что, как я уже ранее упоминала, в английском, ну, в любом языке, одно слово может иметь 10, 15, 20 значений. Если мы сразу посчитаем, что мы, мо мы можем, иногда мы действительно можем все, но тем не менее нужно объективно оценивать ну, свои силы и как бы не ставить сверхзадач, потому что это будет лишним. Мы выбираем значение слова, перевод слова в конкретной ситуации, с которой мы с ним столкнулись. Например, глагол, ну, берем английский самый распространенный язык, глагол run. Это не только бегать имеет он значение не только бегать. То есть иногда в текстах он может возникнуть значение, как управлять, например, каким-то делом, бизнесом. И если вы столкнулись с этим словом run, значение, как управлять бизнесом каким-то, то мы запоминаем это слово в переводе со значением управлять бизнесом. То есть никакие там дополнительно бегать, там проходить где-то там, например, провод проходит по стене. Это все лишнее будет. Запоминаем конкретно в том значении слова, в котором вы столкнулись с той или иной ситуацией. Это вот один такой очень-очень ну, полезный совет, действительно, и секрет. Отож запам'ятовуємо слова в певних словосполученнях, в певних поєднаннях їх з іншими словами. І тоді це вже асоціативно на підсвідомості викликатиме поєднання, ну і крім того, зможемо вивчати паралельно ще, ну, декілька слів паралельно. Да, і це дійсно ви угадали німого, тому що а наступним важливим моментом є запам'ятовувати слова в слова-зчитаннях, тому що а, ну, дійсно так буде легше, ми тим самим будемо розширяти наш словниковий запас. То есть плюс еще дополнительная функция. И, например, чтобы я еще посоветовала, потому что если глагол, например, и там существительным каким-то использоваться, используется вот как run business, там run company. И плюс еще, если есть какой-то глагол, который после себя имеет определенный предлог. Вот я бы тоже советовала сразу запоминать эти глаголы. Это очень важно, потому что в английском языке это очень распространенный случай, когда определенный глагол имеет четко закрепленный после себя предлог. Например, как зависеть от. В русском языке мы говорим, в английском языке русская калька не сработает. У них есть свой четкий предлог, например, depend on. И мы ну, лучше всего сразу запоминать, что зависит от чего-то либо же от кого-то в таком словосочетании. Тогда так, так... мы себе уже упрощаем задачу. Фактично, кроме лексики, выучаемо еще и одночасно грамматику. Да. Ольо, крім ось щодо вивчення слів, які є міфи пов'язані із цим, що нібито найефективніше використовувати, але насправді це не так. Ну, я вам могу сказати, що практично кожен ученик спрашує, які слова мені стоїть розклеивати по дому. Там, Карточки робити і розклеють по дому. Я могу сказать, что это действительно такой один из самых распространенных мифов, потому что действительно слова запоминаются за счет повторения. И вот мы сейчас переходим к следующему этапу, к следующему секрету потихоньку, потому что слова запоминаются через Повторение, но не таким образом, что вы поразвешивали там квартирам, весили карточками и запомнили их. Нет. Это должно быть целенаправленное, как бы сфокусированное повторение слов. Что это значит? Наиболее эффективным запоминанием слов является прописание этих слов на карточках. Ну вот, можно взять обычные такой избранки. И с одной стороны писать выражения, наши, которые мы уже, как выяснили, что мы запоминаем лучше всего как мини-выражения слова. С одной стороны пишем на оригинале слово выражение. С другой стороны это перевод. И мы за счет многократного повторения вот таким вот образом мы лучше всего запоминаем слова. Не потому, что они у нас расклеены и висят где-то по дому. Потому что очень часто они уже мы привыкаем и даже не реагируем к ним. А здесь мы конкретно понимаем, что вчера я поставил себе задачу выучить, например, для начала 5-10 слов. Вчера их записал. Э, перейдем к следующему этапу, что мы сделали себе ассоциацию с, с этими словами. И сегодня я, э, ну, как бы ответственность, сажусь и сфокусированно повторяю их, чтобы лучшие, э, как бы эти слова у нас вошли в долгосрочную память, не в краткосрочную, а в долгосрочную. И лучше всего повторять эти карточки, ну например, э, первые несколько дней э, интенсивней. Ну, то есть можно 3-4 раза на день. И это не так, что зубрежка. Самое главное правило отойти от зубрежки. Ни в коем случае мы не зубрим какие-то списки непонятные слов, абсолютно ненужных. Ни в коем случае мы этого не делаем. Мы не, в свободном стиле просто повторяем слова. И, например, первые дни интенсивней отложили. Через неделю, например, взяли те же самые карточки. Еще раз прошлись по, по, по ним. Там, например, через полторы недели снова прошли с вами. Там, через месяц, через три месяца. То есть действительно это система. То есть запоминание качественное, запоминание слов требует системы определенной. И вот если этого придерживаться, то э, хорошо слова будут запоминаться действительно. Оля, увивчені запам'ятовування нових слів у их опануванні чи можуть нам допомогти друзі, родині чи хтось зуточніє? Но... Чем можем мы их залучить этим чином до этого процесса? Почему же можно, конечно. Если вам интереснее вдвоем, в партнерстве заниматься, то вы можете давать эти карточки и просто там, чтобы человек вам говорил, например, если он не владеет английским языком, чтобы говорил вам там, перевод на русский язык. А вы вот хвастаетесь, как вы уже выучили слова, переводите тут же мгновенно на иностранный язык. То есть это конечно это весело и можно, если особенно вы учите со своими близкими или знакомыми вдвоем язык, то это постоянно, это беспрерывно можно повторять эти слова даже буквально э, гуляя по городу и просто ага, так вспомнили вот это слово, вспомнили вот это слово. То есть это может быть даже как игра. Действительно, есть такие примеры, когда э, люди просто в общении уже вспоминая там. Uh -huh. Так, здесь то можно сказать, там, you are welcome. Ну, если человек с начала самого, со снов начинает учить а, язык, то есть они даже начинают такими клише обмениваться между собой. С собой. Конечно, это возможно. Дуже дякуємо Олі за те, що підказала нам сьогодні, як краще, як правильніше і набагато більш ефективно запам'ятовувати нові іноземні слова. Поділитися. Ще поділити. еще, буквально секундочку, вибачте, що я переб'ю, буквально слово. Тому що карточки створювати – це добре, є ще електронні Вариант Лингва uh, Лео очень хороший вот как сайт для того, чтобы мы создавали себе в электронном варианте такие карточки, но ну, не у всех есть возможность, да, носить бумажные стопки за собой. То есть там вы заходите на сайт, там можно легко все увидеть, раздел словарь, там создать, добавить слово, то есть у вас полностью ваш, под ваш вкус, под ваши нужды созданный словарь, который вы, опять-таки, программа повторяет многократно, то ли это игры, то ли просто повторение карточек. То есть вот таким вот образом там заканчивается. Слова. Дуже дякую щас... за таку підказку. Я, чесно кажучи, вже практикую такий метод опанування слів, і це дійсно ефективно. Але є один нюанс про те, що потрібно це робити систематично. Адже лінква лео вимагає того, щоб ви заходили і практикувалися там кожного дня. Ну відповідно, і це сприяє кращому опануванню слів. Так, дійсно це система, це постійний безперервний процес. Тому що ну дійсно це так, це привичка, це як виробити нову привичкою. Можна вот все. або новий рефлекс. Просто бачите слова, їх повторюєте, вивчаєте і насичуєтесь все новими і новими. Дякуємо, да. Олі. Сподіваюсь, таки поговорили про все, що про все, що сьогодні запланували, і про все, що хотілося. Будемо продовжувати вивчати іноземні разом із вами. Дякуємо до наступного зв'язку. Дякую вам, хороша вам дня.